красоты снова с вами. И сегодня мы приготовили для вас необычный сюрприз. Да, самый настоящий сюрприз, так как герои нашей сегодняшней программы – мужчина, что большая редкость для проектов преображения, так как в них чаще всего принимают участие девушки и женщины. Да, я заметила тоже такую закономерность. Валя, как ты думаешь, почему мужчины боятся преображаться и не участвовать в программах? Я думаю, Полин, это связано прежде всего с занятостью мужчин. Им проще доверить свой гардероб любимой женщине, но, к сожалению, не всегда женщины могут выбрать хорошую стильную одежду. Реже мужчины выбирают одежду сами и все реже прибегают к услугам стилиста. Но, кстати, в последнее время я заметила хорошую закономерность. Все чаще мужчины стали обращаться за помощью к профессионалам. Кстати, это хорошая тенденция и привела к нам в программу нашего сегодняшнего героя Павла. И прямо сейчас мы с ним познакомимся. А вот, кстати, он идет. Паша, привет! Павлу 29 лет. Он занимается дизайном в сфере рекламы, работает в одной из крупных компаний региона. Любит путешествовать и заниматься спортом. Создавая яркие образы рекламных продуктов, о креативе во внешнем виде наш герой не успевает заботиться. Эту ситуацию готовы исправить профессионалы нашей мастерской красоты. Ну что, Паш, ты готов к преображению? Не боишься? Нет, наоборот, чувствую эмоциональный подъем. Даже понимаешь, что после того, как ты преобразишься, твоей прежней жизни уже не станет. Не станет твоего старого гардероба, изменится полностью твоя внешность. Ты готов к этому? Абсолютно. Я думаю, хуже не будет. Хуже точно не будет, и я тебе это гарантирую, и не только я. Также наш стилист и междизайнер Валентина Саватеева. С ней ты пройдешь первый этап преображения, это создание новой стрижки, подберете новый гардероб, а уже после этого мы с тобой встретимся и пойдем в фитнес-клуб. Я готов. Паша, разреши представить нашего мастера на сегодня. Ксения. Она сделает нам супер креативную прическу. Ну, хотелось бы обратить внимание, Ксения, на то, что упала достаточно отросшая фактура волос. Я, если честно, вижу на Павле такую стрижку, которую легко трансформировать при помощи стайлинга для волос из классической в клубную. Да, конечно. Здесь мы, получается, будем оставлять максимум длину. Здесь длину убираем по минимуму. Стрижка трансформер очень удобна в укладке. То есть можно преобразовать как из креативной, так и в классическую деловую. Ну, а после стрижки мастер Анастасия сделает тебе, Паш, мужской маникюр. Но ты не переживай, я тебя оставляю в надежных руках, в руках профессионала. Для мытья головы мы используем процедуру ванна мохито, которая очень хорошо освежает и укрепляет структуру волоса. И вот наша стрижка готова. Сейчас мы видим классический вариант. При помощи пасты «Восхитительный блеск» мы придаем стрижке сияние. А с помощью моделирующей глины для волос мы сделаем креативный образ. Мужской маникюр имеет свои особенности, так как кожа у мужчин более грубая, чем у женщин. Поэтому и требуется особый уход. Для вас мы выбрали маникюр по системе Джессика, который включает в себя 4 основных вида маникюра. Это термотепловой, спа-маникюр, аппаратный и европейский, что позволяет нам одновременно ухаживать как за кутикулой и ноготочками, так и за кожей ваших ручек. Термотепловые варежки в процессе своей работы нагреваются и охлаждаются, что создает у нас эффект сауны.
поэтому поры расширяются, кожа глубоко питается. Ну, как ваши ощущения? Ну, сначала было достаточно горячо, необычно. А теперь уже так достаточно комфортно себя чувствую. Приятное ощущение. В нашей системе маникюра мы не используем металлических режущих инструментов. Поэтому используется машиночка с пластиковой насадкой, которую мы приподнимаем кутикулу, отодвигаем ее, убираем трили. Также насадка способствует стимулированию притоку крови. На завершающей стадии нашего маникюра мы обрабатываем ручки омолаживающим лосьоном для рук из мужской серии. Также этот лосьон вы можете использовать для домашнего ухода за руками. Вот и все, наш маникюр подошел к концу. Надеюсь, вам понравилась наша процедура. Спасибо. Всегда будем рады видеть вас в нашем салоне. А для домашнего ухода между посещениями салонов рекомендую использовать такую серию для ухода за руками для мужчин. Она включает в себя скраб для рук, омолаживающий лосьон, который мы использовали в данном маникюре, а также размягчитель для кутикулы и матирующее средство для ногтей. Ну что, я подобрала для нашего героя 6 комплектов одежды, а значит, нам понадобится 6 интересных сумок. Задача нашей программы – показать, что, как и с чем носить. Павел, привет! Отлично выглядишь. Именно такую стрижку для тебя я и хотела. Ксения отлично справилась. Но я думаю, что сейчас настало самое время для тебя и наших телезрителей именно визуальное преображение. Это примерка новых комплектов. Готов? Да, отлично. Пойдем. Паш, в этом магазине я отобрала для тебя 2 комплекта одежды. Первый комплект – это такой достаточно интересный и креативный клубный вариант, клубный комплект. Нравится? Прикольный. И второй – это классический casual. Предлагаю с него начать примерки. Держи. Ну вот мы все видим с вами первый комплект в стиле casual. Клубная рубаха, сочетание с лаксами и таким вот достаточно брутальным коричневым ремнем. И не хватает здесь такого стильного аксессуара, как сумка. Кожаная сумка, комбинированная с текстилем. Держи сумку. Достаточно актуальный тренд для этого сезона – это кожаная куртка. Ну и подходящие коричневые мокасины. Паш, скажи, как тебе, комфортно в этом? Да, интересные такие цвета, но я раньше не использовал в гардеробе. Довольно-таки комфортно. Что ж, самое время примерить второй комплект одежды. Смотрю, кто-то уже вжился в роль. Как тебе? Комфортно в этом комплекте? Вообще прикольно. Такой комплект я до этого ни разу не носил. Такого фасона джинсы, ну, скажем, на корпоративе можно достаточно эпатировать в этом. Но я бы не сказал, что мне как бы 100% в нем комфортно, поскольку такой фасон джинс я до этого не носил. Для повседневной жизни я бы вряд ли бы одел такой костюм. Этот комплект не на каждый день. Достаточно клубный комплект в сочетании
с интересным пиджаком, клубной рубахой, красными джинсами, в сочетании с красными мокасинами. Шляпу можно носить по настроению, и сюда можно добавить такой интересный клатч. Прикольно. Я думаю, что это отличная альтернатива мужским барсеткам, для того, чтобы можно было отправиться куда-то на встречу, в клуб. У мужчин как бы по этикету нету сумок, но это та самая маленькая сумочка мужская. Которую удобно терять все вместе. Да, и визитки, и ключи. Взамен красным джинсам я предлагаю примерить классические сине-голубые джинсы. Я думаю, что в них ты себя будешь чувствовать наиболее комфортно. Думаю, надо примерить. Давай. Ну как тебе этот комплект? Это да, в этом я готов ходить. Комфортно? В этом комфортно. Мне тоже очень нравится. Ну, это классическое сочетание, клубный пиджак, классические синие джинсы. И мы заменили здесь обувь на более удобные кроссовки. Согласен, да? Я думаю, что можно бордовый клатч заменить на такой черный матовый сюда. Паш, ну скажи, вот мы померили с тобой 3 комплекта. Тебе все понравилось? Или ты хотел бы выделить какой-то один комплект? Ну да, мне очень понравились все 3 комплекта, но я бы хотел выделить первый комплект. Он мне очень понравился. Я бы даже его взял. Отлично, я думаю, мы так и сделаем. Попросим ребят нам его завернуть. Ну, а самое время переодеться в свою одежду и отправиться в следующий магазин Барачелло для примерки следующих комплектов. Паш, в магазине Барачелло я подобрала для тебя 2 комплекта одежды. В морском стиле и классические. Начнем, пожалуй, примерки с комплекта в морском стиле. Да, отлично. И на море. И на море, да. Отлично, Паша, вообще. Да, мне тоже очень нравится. Очень освежающий. Морской стиль, комплект в морском стиле достаточно актуальный во всех коллекциях мужских в этом сезоне. Он сейчас у нас в стиле casual, но достаточно легко трансформируется в спортивный стиль, если мы заменим белый пиджак на ветровку с якорями. Джинсы в данном случае можно закатать, либо заменить на джинсовые шорты. Давай примерим этот комплект. Все, пошел мерить. Давай. Ну, это же, конечно, совсем летний, освежающий наряд, прикид, я бы сказала. Ну, он вообще такой живой. Живой, да? Тебе нравится? Вообще. Я думаю, что можно в нем отдыхать летом, либо ходить в модный фитнес-клуб вот с такой классной сумкой. Ого. Нравится? Да. Сумка для денег. Нет, сумка для формы. Прямо захотелось отправиться прямо сейчас куда-то в отпуск. К морю. Куда-то к морю, да. Ну, я думаю, самое время примерить наш последний классический комплект, в котором можно смело ходить на работу. Ну что ж, сейчас мы видим с вами нескучный, классический деловой комплект одежды для тех мужчин, у которых нет особого дресс-кода на работе, но они хотят выглядеть современно, креативно и представительно. Классическую рубашку мы заменили на футболку желтого модного оттенка, брюки с отстрочкой передней. Также предлагаю носить этот комплект с пиджаком и добавим сюда достаточно модный, стильный портфель. С внешним видом у нас теперь все в порядке, мы преобразились, и самое время заняться своей фигурой. Я думаю, что уже завтра вы отправитесь с Полиной в фитнес-клуб для того, чтобы составить себе программу с инструктором. Бег – один из наиболее естественных видов физических нагрузок, поэтому беговая дорожка так популярна среди тех, кто хочет сбросить вес. Заниматься на беговой дорожке нужно регулярно, желательно каждый день, но минимум 5 раз в неделю. Однако просто бег мало чем поможет для эффективного похудения и в дальнейшем поддержания формы. Для этого нужен комплексный подход. Его-то мы и будем использовать для того, чтобы Паша сбросил ненужные ему килограммы и приобрел заветные кубики пресса. Ну что, размялись? Да, размялись прям хорошо. Очень хорошо, что вы начали тренировку именно с дорожки. Стой, аккуратно. Потому что тренировка именно с этого и должна начинаться. Паша, разрешите представить Василия. Именно Василий составит для тебя индивидуальную программу тренировок, которую мы сегодня здесь же и опробуем. Индивидуальная
Программа включает в себя 3 тренировки. Одну из них я сейчас тебе покажу. Мы пытаемся подобрать для тебя оптимальные упражнения. Ну, в общем, давайте начнем. Любую тренировку стоит начинать с разминки. Начнем разминать кистевые суставы. Покрутите их до того момента, пока не будете чувствовать, что у вас все отлично двигается, нигде ничего не хрустит, все нормально. Затем начнем разминать плечи. Начнем разминать локти, а затем начнем разминать плечи. Если хрустит все, мы будем разминать все. Основной упор в тренировке сегодня будет на плечевые суставы, поэтому размять их нужно будет как следует. Для этого возьмем гантели, поднимите их в руки. Угол в локте должен быть 90 градусов. И потихонечку начинаем их опускать. Пустили, подняли. Этот тренажер называется силовая рама Смита. Он очень многофункционален. Сегодня мы будем выполнять в нем жим лежа под углом в 30 градусов. Это упражнение будет задействовать мышцы груди, верхнюю часть, переднюю дельту и трицепс. Ложись на лавку, срывая его с крюков и опускаем до груди. Продолжим нашу тренировку. Присаживайся на тренажер. Вообще здесь есть специальные рукоятки, но тебе лучше пока взяться за трубы. Это тебя избавит от лишних движений суставов запястья. Сведи локоть немножечко в сторону. Вот в таком положении руки сохраняй всегда. Разведи, постарайся свести лопатки. И когда сводишь, локоть должен быть почти прямой. Еще на меня. Молодец. Садись на лавку. Здесь мы будем выполнять упражнение жим гантелей под углом 80 градусов. В принципе, классическое упражнение хорошо подходит как новичкам, так и профессионалам. Меняется только вес гантелей. Возьми их в руки, выведи их перед собой. Хорошо. И поднимаем вверх, вверху их сводим. Пускай до уровня моих ладоней. Вот так. Сегодняшнюю силовую тренировку мы закончим упражнением на бицепс, но называется подъем штанги на бицепс. Прямая спина. Поднимаем, полностью сгибаем локоть, напрягаем бицепс. Опускаем назад не до конца. Десять раз. Повтори. Ну что, прям боец. Да, хорошо. Отлично. Осталось самое приятное. Это подкрепиться. Пройдем в бар. Вообще говорят, что 70% успеха от тренировки зависит именно от питания. Поэтому питаться надо правильно. Так как ты набираешь мышечную массу, я сделал тебе протеиновый коктейль на основе сыворотки. Он поможет тебе восстановить силы и наращивать мышечную массу. Но моя цель похудеть. А твоя цель похудеть, я налил тебе грейпфрутовый сок, потому как он способствует жиросжиганию. Вась, спасибо тебе за тренировку и вообще за сегодняшний вечер. Я надеюсь, что все эти советы мы вместе с Пашей используем в жизни и обязательно увидимся с тобой снова. Пожалуйста, я очень рад, что вам понравилось. Приходите к нам еще. Всего доброго. Паш, я надеюсь, что это преображение и все советы, которые давали тебе специалисты нашей программы, пойдут тебе только на пользу. Я надеюсь, что ты найдешь свое новое «я», и твоя жизнь станет еще только лучше. Большое спасибо. Мне все очень понравилось. Вы мне помогли найти свой стиль. Все было просто здорово, просто великолепно. Я думаю, теперь моя задача все это сохранить и приумножить. Ну а сейчас предлагаю выпить за здоровый образ жизни. Ну а если вы хотите стать героями нашей программы, звоните и пишите нам. Все адреса вы видите на экране. Но я же с вами прощаюсь и до встречи в нашей мастерской красоты.